И вот сейчас выпало много снега, вот актуально минирование с помощью <кхм>, выброса мин, но как балбак минирует. То есть он едет и просто плюет, она не зарывается, она валяется. Но снег является естественной маскировкой. Идеальное место, ну тема сейчас, разбрасывать лепестки. Вот где вы не контролируете территорию, контейнерами надо ПФМ первые сбрасывать. И то же самое надо делать вертолетами. Под, под МИ-8 вешаются огромные контейнеры на пионы и под днище. И так надо и нам делать. Вертолет пролетел быстро на низкой высоте, разбросал и все. И это поле заминировано минимум на полтора месяца, минимум. Мы это делаем, мы это не делаем. Есть какая-то доктрина у товарища Сырского? Нет. Я же говорю, сейчас килзона повышается. У россиян они деформируют огромные войска вот этих FPV-дрончиков. Мадьяр докладывал, 162 тысячи будет. Если мы будем постоянно контрить за счет ОШП, нам будет капзда. Выпах на заходе Украины, шахеды, значит, беспроявно атакуют Ривничную, это прорывается на волы. ЗРПК. У нас трагедия ЗРПК. Там новый комплекс, нам передали американцы тестировать. Баги. И радар один Леонардо стоит по центру, над баги. И по бокам висят ну, ракеты, похожие на Hellfire, это AGM, по-моему, 148-я. Ее вешают на вертолеты для поражения танков и других воздушных целей. Она летит на скорости 425 метров в секунду, или 1,25 мах. Она дороговатая. В новом варианте она стоит 425 тысяч долларов. Мы не можем воевать, если Hellfire за 425 тысяч долларов, это же вешается на баланс нам, <coughs> и будет сбивать балалайку за 70 тысяч долларов, или за 50. Муша Шахет по своему технологии производства Сейчас он на копейки стоит. Теоретически мы можем, если запитать это в систему общую ПВО, то можно сбивать, в принципе, и крылатую ракету, скорость позволяет этого хауфайра, и сбивать, в принципе, по идее, можно сбивать, например, ну, вертолеты, такое все. Я бы на, этот баге, какие у меня замечания к этому баге? Первое, вместо хауфайра туда надо поставить что-то типа стингера ракет, они меньше по весу и более скоростные, они летят 2,5 маха. Типа как гибкая С российская. Лучше четыре будет ракеты, а не две тяжелые. Я бы туда поставил систему автоматической турели Браунинга, пулемета. Почему? Потому что Браунинг нормально работает на высоте там тысячу метров с ОЛС. А шахеды сейчас многие летают на низких высотах. И чтобы еще была возможность поражать дроны с мелким сечением, с маленькой типовой сигнатурой. Туда надо ставить турель с Браунингом. И вешать туда не два хауфара тяжелых, а поставить лучше по бокам, как вот делают сейчас поляки, они ставят туда эти свои перуны с ПЗРКшки. Я бы так сделал. И плюс, так как у нас зима холодно, а расчеты ПВО, ну, это ты куда-то выехал, и ты там должен какое-то время длительное находиться. Ну, в этой сетке. Потому что когда ты сбиваешь шахет, они по трекеру видят, где он упал, значит, там и есть ПВО. Они будут искать новый маршрут. Это холодно, экипажу надо как-то пережить это. А эта машина абсолютно открытая. Эту машину надо утеплить с закрытыми окнами. Вот я полностью доволен вот этим Вольфом, э, Вольф 25, что в Словакии делается, комбинированного типа. Это толковая машина. А эта машина разве что летом поесть. У нас по большому счету плохие погодные условия 9 месяцев. Ну, 7 минимум. И поэтому этот баги надо сделать нормальным, чтобы там человек мог бы, чтобы была печка. Ты мог погреться. Ну, сбивать он может шахет, сбивать он может крылатую ракету, и он может кап сбивать. Теоретически, да, кап без проблем. Его скорость, у капа скорость идет 0,5 маха 0,7, у этого Hellfire 1,25. Ворог перший застосував ударный БПЛА Геран-5, беспилотник мает довжину близко 6 метров, Та размах крыла 5,5 метров, ну большой. И боевая частина близко 900 килограмм. Но они посчитали, что один шахет или герань доставляет нам э, более качественное бычье, чем обычная крылатая ракета или баллистическая. И все же пишут, что шахет приносит намного больше урона, чем баллистическая ракета, даже орешник. Поэтому мы должны за РПК, за РПК, за РПК. У нас пишут про знаменитого Ивана Дрогаченко, который сбил 23 шахета за ночь. Но это больше похоже на пропаганду. Потому что такой Иван в предместьях Киева и Днепра, например, не может появиться, он не сбивает ничего. Левый берег Днепра сидит уже долго без воды. Британия готовит для Украины ракеты Nights с задней дистанции до Москвы. В общем, <coughs> ракеты матомыть боевую частую на 200 кг, это ок. Дальность по 300 миль, 483 км. Их можно запускать и сериями, что значит, под и ударной возможности. Это я к чему хочу сказать, что видно с «Фарпоинтом» нифига не получается, что партнеры имеют технологию, а у них эта корпорация «Байсис» Systems MBDA, у них хорошая технология, и они решили нам сделать <coughs> баллистическую ракету.